Так, ну вот сегодня у нас чуть необычное видео, да, будет. Будем деревянный портал облицовывать мрамором. На, вот он какой портал. Ну, я, естественно, против деревянных порталов. Это несовместимо, дерево и камин. Ну вот, один клиент хочет его деревянный портал облицевать мрамором. Да? Сделаем каминное окно и столешницу. Ну и потом посмотрим, что у нас получится. Вот. Так, ну вот что у нас получилось. Дерево с мрамором. Конечно, с деревом я не рекомендую делать порталы. Но желание заказчика. Вот что у нас получилось. Очаг они там свой будут ставить. Ну, так вроде смотрится-то. Ну, богаче намного, да? А то, что дерево как себя будет вести, конечно, играть будет, да? Поэтому щели вот здесь вот оставили. При температуре, ну, разница температуры и разница влажности воздуха влияет на дерево, да? Оно меняет свою конфигурацию. Поэтому я не советую использовать в каминах дерево. Это с деревом мы не работаем. А как готовые изделия вот деревянные облицевать можем. Ну вот такое решение, да, как бы нестандартное решение, скажем. За этого я его решил запечатлеть. Ну вот, все.